Авторы фильма «Догма» призывали зрителей не проливать крови создателей этого произведения, которое они сами назвали кинопустячком. Создателей катарской ереси можно также назвать авторами некого пустячка. Однако бескровный вариант их явно не устраивал. Были пролиты просто реки крови. В чем суть идеи катаров? Не надо наращивать никаких качеств. Человеческая душа изначально обладает полным возможным их набором. Злой бог, властелин физического мира, создает для человека препятствия к обладанию высшими духовными качествами. Способ получения их состоит в очищении от телесной скверны. Удовлетворяя свое физическое начало, человек увеличивает в себе скверну. Однако очищение может быть доступно, если человек покается перед смертью истинному катару, очищенному. Катары считали себя высшими духовными учителями. Это убеждение, по их мнению, базировалось на основании особого образа жизни и участия в неких уникальных очистительных ритуалах, которые они практиковали. Несмотря на то, что в ходе крестового похода против катарской ереси были убиты 1000 человек, самих полноценных чистых было не более 200 человек. Остальные являлись учениками, послушниками, последователями и сочувствующими. Судя по немногим уцелевшим следам, катары действительно много чего добились. Главное, чего не поняли католические епископы, катары вовсе не стремились спасти свою жизнь. Они стремились избавиться от физического тела, но не могли совершить самоубийство. Костры инквизиторов были для них просто подарком, а именно возможностью законным способом с помощью слуг злого бога вернуть катарам созданные им же физические тела, а самим отправиться очищенным от скверны к доброму богу, создавшему душу. Война Ватикана с катарами растянулась на 30 лет. Это говорит о том, что методика катаров дала результаты. Какими-то высшими способностями они все-таки обладали. Твердыню катаров, крепость Монсегюр, крестоносцы брали длительной осадой. Всех захваченных в плен фильтровали простым образом, предлагали креститься. Тех, кто соглашался, отпускали, а тех же, кто не соглашался, сжигали. В войне предшествовали длительные переговоры. Ватикан долго пытался договориться с катарами. Предмет торга был простым. Катары объявили христианского бога сатаной. Автоматически римский папа становился главным сатанистом, а все епископы его пособниками. Катары написали множество трактатов, в которых описали свои религиозные воззрения. Их религия не была локализована только в провинции Лангедок или Тулузе. Учение катаров распространилось по всей Европе. Поэтому отчаявшийся уговорить катаров папа римский Иннокентий III в 1209 году объявил против них крестовый поход. В итоге длительные войны были уничтожены 1000 человек. Книги катаров сожгли. Однако учение катаров не исчезло полностью и впоследствии привело к возникновению движения протестантов, гугенотов, создавших в Европе третью христианскую церковь. Первая – католическая, западная, вторая – православная, восточная и третья – протестантская. Основной интерес к катарам связан с особенностью их духовных практик. Дело в том, что христианский пантеон богов заменили святые, некие праведные люди. Однако какой-либо школы или системы специальных духовных практик, которые бы позволили обычному христианину стать святым, обрести качество Бога, сформулированы не были. По сути, именно катары сформулировали принципы жизни, которые позволяли обычным христианам стать святыми. Процедура канонизации, объявления святым, принятая церковью, устроена таким образом, чтобы священникам не приходилось иметь дело с живыми святыми. Канонизация проводится через 300 лет после смерти. Феномен катаров состоял в том, что они оказались святее Папы Римского и открыто начали высказывать свое мнение о священниках и церкви, превратившейся из духовной школы в социальный институт. Дело в том, что Иисус Христос был духовным наставником одной из сект ессеев. В то время в Иудее существовало два основных духовных течения – ессеи, внутренняя школа эзотерическая, и фарисеи, внешняя школа экзотерическая. В основании иудаизма, монотеистической религии, от которой произошли христианство и ислам, лежит текст Торы, священной книги евреев. Она представляет собой компиляцию ряда текстов различных авторов, первым из которых был Моисей, создал книгу «Бытия» около 8 века до нашей эры.
С тех пор для всех последователей иудаизма этот текст имеет статус священного. Разделение на два течения произошло с формированием каббалистической магической традиции. Однако первая каббалистическая книга Сефер Яцира, содержащая описание дерева Сефирот и алфавита, иврит, приписывается Аврааму, примерно XIV век до нашей эры. Сефер Яцира появилась задолго до Торы, которая уже была записана буквами этого алфавита. То есть традиция каббалистов, каббала, получение, гораздо древнее традиции фарисеев, книжников, основанные на буквальном изучении Торы. Таким образом можно связать каббалистическую традицию, возникшую до появления Торы, с учением, наукой асуров, атлантов. Главный пункт разногласий между ессеями и фарисеями состоял в способе получения знаний. Фарисеи настаивали на том, что все знание записано в Торе, и важно просто ее правильно прочитать. Здесь есть некая техническая сложность. Текст Торы записан буквами иврита в одну строчку, без каких-либо интервалов и знаков препинания. Поэтому смысл текста может меняться в зависимости от длины отдельных слов, количества букв в слове, которые мы выбираем. Кроме того, точно неизвестен язык, значение слов, на котором записаны наиболее ранние тексты, вошедшие в Тору, сборник текстов. Далее, буквы иврита имеют три смысловых поля: иероглиф, слово, фонема, звук и число. Неизвестно, какой именно способ записи имели в виду авторы этого текста. Если иероглифически, то каждая буква читается как самостоятельное слово. Если фонетически, то смысл имеют слова, представляющие сочетание букв. Если же написаны цифры, то это может быть шифр, смысл которого не понять при простом прочтении. Ессеи же говорят о неком смысле или тайном знании, вложенном в текст Торы. Механизм этого тайного знания аналогичен действию табличек Виллигутов, то есть у человека, повторно читающего данный текст в новом воплощении, активизируется память прошлого, и в сознании появляются некие знания, которые напрямую никак не связаны с содержанием текста. Таким образом, учителя ессеев извлекали из глубин своего подсознания древние знания и одновременно получали магические способности за счет активизации правого полушария, системного. Если от фарисеев никто никаких чудес и не ждал, то лидеры иессейских общин обязательно должны были демонстрировать магические способности своего сознания, являющиеся доказательством реальной активизации правого полушария. Надо сказать, что у Иисуса Христа среди современников, проживающих в одном с ним культурном пространстве, мы не знаем, что было на острове Пасхи или в Новой Гвинее в этот период, существовало по крайней мере два конкурента: Аполлоний Тианский, маг, демонстрировавший разнообразные чудеса, в том числе и телепортацию, и Симон, чернокнижник, также наделенный разнообразными магическими способностями, в том числе левитацией. Почему к финишу пришли именно последователи Иисуса, не совсем понятно. Получилось так, что образованный Аполлоний Тианский имел поклонников среди знати, наиболее просвещенной части Римской империи, а учение Симона, Симония, распространилось на восток и, возможно, явилось зародышем учения суфиев. Используя духовные практики, Иисус получил некое знание, которое изложил своим ученикам. Это произошло в соответствии с традициями каббалистов, которые сами никогда не записывали свои проповеди. Это связано с тем, что в правополушарном состоянии человек не может мыслить логически. Любая попытка действовать осмысленно приводит к переходу в левополушарное состояние, а именно к прекращению информационного потока. Поэтому появилось Евангелие как некое знание, полученное Иисусом и изложенное ученикам, ими же и записанное. Потом из всех 12 свидетельств было выбрано 4, содержащих наибольшее количество совпадений, которые были признаны каноническими. Учение Христа стало известным миру в изложении 4 евангелистов – Матфея, Марка, Луки и Иоанна. Интересно, что катары отвергали Ветхий Завет, Библию, перевод Торы, и приняли Евангелие. Возможно, духовные практики катаров были построены на основе духовных практик, принятых в общине, возглавляемой Иисусом. На протяжении всей истории христианства предпринимались попытки вернуться к изначальным практикам общины Иисуса апостолов. Однако за основу брали внешнюю сторону учения, а не ее духовную, ментальную составляющую. Если сравнить Ветхий Завет, Тору, происходящую от Моисея,
то он представляет собой закон, который был дан народу, обычным людям. Евангелие же представляет собой набор духовных положений, практик, данных учителям ученикам, адептам. В иудаизме мистическое начало представлено учением каббалистов, которые на основании взаимодействия их сознания с Торой разработали собственную систему духовных практик, не описанных ни в одном месте Торы. Примером является сложная система кашрута, пищевых ограничений, извлеченная иудаистами из известной фразы «не вари козленка в молоке матери его». Духовные практики каббалистов были сформированы при взаимодействии еврейских мистиков, проживавших в общинах на территории других народов, с местными мистиками. Таким образом, традиция каббалистов вобрала в себя знания и практики других традиций. Надо сказать, что традиция каббалистов не имеет противоречий с иудаизмом. Взаимоотношения между религиозной, внешний закон, и магической традицией, внутренний закон, здесь вполне терпимые.